కిరాళకులం బోధి విధుమానందరూపిణం అనంతార్యతనుజాతం కృష్ణం వందే జగద్గురుం పాపరోగాదిగ్రస్తానాం ప్రజానాం ఆర్తినాశకం ధన్వంతరి సమం వైద్యం కృష్ణం వందే జగద్గురుం ఓం అస్మద్గురుభ్యో నమః. So today again we have this class of philosophy of homeopathy. Сегодня у нас будет опять класс по философии гомеопатии. Tomorrow in the morning we'll have astrology. Yes, tomorrow in the morning 9 to 10 Chanting games. Chanting, my brother also will not come. So Ashwin's. In the morning, 9 to 10. Okay. Утром с 9 до 10 мы будем говорить про Ашвинов. Завтра немножко меняется расписание из-за диспансера. And after that, two astrology classes. После 10 два астрологических класса до обеда. And in the afternoon, homeopathic class. И после обеда класс по гомеопатии. Anantacharya will come here, okay. Our dispensary, in direct homeo class. At usual time, yeah? At 3:30. Half past 3. 3:30. Uh-huh. Yes. Okay. 3:30, как обычно, класс гомеопатии будет. Tomorrow. So now we continue with this homeopathic philosophy. Сейчас продолжаем разговор о философии гомеопатии. So we have been studying the other day that the results what we find on the physical body, these are the ultimates, and that generally is explained as a disturbance or a disease in the normal system of medicine. Итак, мы говорили о том, что все симптомы, которые мы находим на уровне физического тела, это лишь конечный результат неких процессов, которые происходят в другом месте, на другом уровне. И эти как раз симптомы, они современной медицине трактуются как болезни. That is why before observing the various results of the investigations, the doctors, they cannot prescribe you a medicine, or they cannot do that, because prior to this something is there that it is not considered as important, because for us that is the difference between the allopathic and homeopathic approach. Обычно аллопатические доктора, они не столько смотрят на самого пациента, сколько смотрят на результаты его анализов, исследований, и не прописывают ничего, пока не увидят этих анализов и исследований. И они не признают того, что есть что-то, что вызвало болезнь и что предшествовало этим изменениям в физическом теле. So cause and effect, this we have to always remember. When you observe the effect, you must be sure that there should be some cause. Without cause, there is no effect. А мы, как гомеопаты, должны всегда смотреть на причинно-следственные связи. Мы должны понимать, что если есть результат, который проявляется на физическом уровне, значит, должно быть что-то, что этому предшествовало, и должна быть какая-то причина, до которой нам нужно докопаться. So what Dr. Kent says that according to homeopathy, you cannot make any assumptions. You cannot assume, because we must trace out what was the cause. And when you go to the cause, you have to know the cause. And when you know the cause, there is no question of assuming something.
И Кен говорит о том, что, не что доктор не должен чего-то там додумывать и предполагать. А он, его работа в том, чтобы прослеживать, отслеживать ну, вот, цепочку до момента нахождения причины и работать уже с этой причиной. И когда ты видишь эту цепочку, ведущую к причине, тогда уже нет места никаким ну, каким-то умозрительным предположениям. So here, when mentioning about the first aphorism of Hanuman in the Arganon, because the first aphorism of Arganon is that the physician's high and only vision is to restore the sick to health. И вот мы говорим все еще о первом афоризме Арганона. И в нем сказано, что целью доктора, высокой целью доктора является просто привести человека из состояния болезни в состояние здоровья. То есть восстановить полностью его здоровье. What is called cure? It is termed as cure. И что подразумевается под здоровьем? So here Kant says that this Arganon will be understood by an inexperienced observer to mean some other, whereas when the experienced homeopath has another meaning for this. When you study Arganon, yes, the aphorism, yes, an inexperienced person who doesn't understand homeopathy, yeah, will take it in the sense, in the, for example, in the same aphorism, then if he studies the first aphorism, mm-hmm, he says, yes, so the mission of the doctor is to cure. But okay, in his meaning, cure is different. На самом деле, здесь, если будет читать не опытный человек, ну или доктор современный, будет читать этот афоризм, он скажет, ну а кто спорит? Да, конечно, я согласен, что нужно сделать человека здоровым. Но то, что он вкладывает в это слово, оно очень сильно отличается от того, что вкладывают в это слово гомеопаты. So restore the sick, that is what he says, restore the sick to health. Okay, restore the sick person to health means, so somebody is sick, you give medication and then it is gone. No symptoms. No symptoms. And then I said, yes, now he is restored to health. Потому что современный доктор скажет, ну да, конечно, восстановить от состояния болезни, восстановить к состоянию здоровья, никто с этим не спорит, да, и это наша задача тоже. И он понимает это так, что мы даем какой-то медикамент, и все симптомы исчезают, значит, все, человек здоров, нормально, все. But what Dr. Hanuman, when he says, when he utters the word sick, it has a meaning, a hidden meaning in this, when in the aphorism, when you see this sick, it is not just on the face, the normal meaning what we take, it has a hidden meaning. Но то, что Ганиман называет болезнью, это не то, что мы просто можем увидеть и пощупать у пациента. А здесь имеется какое-то скрытое значение у Ганимана, он вкладывает туда скрытое значение, которое нуждается в комментарии. Here Kant says that as long as it remains a matter of opinion of doctors, opinion maybe from the results of the tests or from discussions, as long as it's a matter of opinion, then there will be difference of opinion. И Кен говорит о том, что пока мы оставляем возможность доктору иметь свое собственное мнение по поводу болезни, всегда остается риск, что таких мнений будет великое множество. Один доктор одно мнение имеет о болезни, другой другое, третье. То есть если мы опираемся на мнение в лечении, то это очень ненадежная опора, потому что мнений может быть столько, сколько людей. So Dr. Kent says that the science of allopathy
It depends on the individual opinion. То есть Кен говорит, что современная медицина опирается на мнения разных ученых, докторов и прочих. На мнения. And he says that it is not work because it makes an unstable foundation in the for the aspect of cure according to science. When it is individual opinion, it becomes an unstable foundation. И когда медицина вот так опирается на индивидуальное мнение, доктор Кент говорит о том, что это очень шаткая основа для того, чтобы этой науке быть. То есть это слишком шаткая основа для того, чтобы на нее опираться. Мнение, оно меняется у разных докторов, оно меняется из десятилетия в десятилетие, столетия к столетиям, и мы это видим прекрасно. He says that it will never be possible to establish a rational system of therapeutics until we find the reason from the facts as they are. И Кен говорит о том, что мы никогда не установим нормальную терапевтическую систему, то есть нет возможности установить нормальную терапевтическую систему, если мы не опираемся на что-то более существенное, нежели человеческое мнение. Therefore, he says that beware of the opinion of men in science. It is a science. You cannot put your opinion into that. Да, и Кен говорит в своих заметках о философии гомеопатии, что остерегайся мнений. Because it is the law that governs the world, not matters of opinions or hypotheses. All that governs the world, all the phenomenon, is governed by law, but not the opinions of human mind. Тоже можно противопоставить мнениям. Он говорит о том, что медицина всегда должна опираться на некие законы. Это совсем другое. Это не мнение. Есть некие объективные законы, на которые мы опираемся. И тогда вот на этой основе мы можем что-то сделать. It looks like Dr. Kent was living not then, but now. It's always. We can see. Yeah, it is always the same. 13 protocols of treatment of COVID. This is very funny. This is evident that there is no change. From the time absolutely. Of Kent till now, it is not. There is no absolutely. Change. And even it is more serious now. Yeah. Yes. Я говорю такое впечатление, что доктор Кент жил сегодня, а не когда-то там почти 100 лет назад. Потому что мы видели, да, 13 протоколов лечения ковида, которые один другой сменяют в течение 2 лет. Вот они, мнения, никаких законов. If a homeopathic doctor makes this statement, then all the allopaths should be very angry. But Kent was an allopathic doctor. Если сегодня кто-то начнет говорить аллопатическим докторам о том, что существует некий объективный закон, на который нужно опираться, они очень рассердятся на самом деле. Но что интересно, Кент был аллопатическим доктором, между прочим, так же, как и Ганиман. He was very experienced and having many patients and much practice in allopathy for many years. Кент, прежде чем стать гомеопатом, он практиковал как аллопатический доктор, он был очень опытный доктор, у него были там сотни и сотни пациентов. И он знал, о чем говорит. He was considered to be... Он критиковал не кого-то там. In those days he was considered to be a very good practice doctor in allopathy. And then how he can... He came to this is, you know, that is what, that is the, you know, will of God, we can say only. His wife was suffering from insomnia, chronic insomnia. Yeah. And so he treated his wife, but his friends, allopathic doctors, treated her. Nothing happened. She could not sleep, simply. Every night she was... Awake, could not sleep. No medicine could make her sleep. His wife. So he was helpless. He was really a famous doctor in allopathy. But he was helpless. Как же наш
аллопатический доктор с таким огромным опытом стал гомеопатом. И в этом, конечно, нужно узреть волю Господа и насладиться тем, как он все устраивает. Дело в том, что у Кента была жена, которая страдала очень злокачественной бессонницей. Ничего не могло ей помочь. Он ее лечил годами, и ничего ей не помогало. Все его коллеги, там, именитые доктора, аллопаты, они все лечили, пытались ее лечить. Но она вообще не могла спать. In spite of all, ни с какими медикаментами, ничего. In spite of all tranquilizers, nothing happened. Никакие транквилизаторы ей не помогали. Не спала и все тут. His wife is fed up with this. Кто хоть раз испытывал такой бессонницу, тот знает, что это какое-то. Because she wants a solution, she wants to sleep. Жена, да, была очень, вообще просто. Она уже в доме. То есть жизнь не мила, когда такая страшная бессонница. And so she stopped she stopped asking medicine from him. И она перестала вообще обращаться к любым докторам, потому что она понимала, что ничто ей не помогает. And then one night suddenly she was sleeping just normally, profound sleep the whole night, and it was a surprise for him. How it is possible? И вдруг в одну прекрасную ночь она заснула и проспала всю ночь, совершенно не просыпаясь. И доктор Кент был просто в шоке, потому что этого не могло быть, потому что не могло быть никогда. Спросил себя, как это произошло вообще. Because he tried all his best with the help of his friend, doctors and all, nothing happened. So he was quite sure that they cannot cure her anymore. So, but suddenly, without their effort or any medication, she was sleeping profoundly, normally. And then in the morning he asked her, my dear, how could she sleep? What happened? То есть это было великое чудо, конечно, да. И он не мог поверить своим глазам, потому что он понимал, что он и все его именитые, знаменитые, очень-очень опытные коллеги пытались это сделать, и все пришли к выводу, что это совершенно неизлечимый недуг. И вдруг он видит свою жену спящей и спрашивает его, а что, собственно, произошло? Till that time, like other allopaths, Kent was, but he was sincere. He was believing that only allopathic system is the medicine, can only solve problem. Till that time he was believing that. But his own wife he could not solve it. But when he got the solution, he asked her. Then she said, I am helpless, what can I do? You could not treat me. So I went to a homeopathic doctor. Homeopathic doctor? And she said, yes, I went to him, he gave a dose, he spoke to me, he gave a dose of medicine. And you see, I am sleeping quite well, I am very relaxed. Does he still know which medicine it was? I don't remember that. Okay. But then this was really a surprise for him. Yeah. He спросил, как ей это удалось. Она говорит, вы все мне помочь не могли, и я была совершенно беспомощна, поэтому я пошла на соседней улице, есть гомеопатический доктор, решила его попробовать. Он меня пораспрашивал, дал мне какую-то горошину, и я пришла домой и заснула. И тогда для него это был большой шок, потому что он верил только в аллопатию, естественно, он вообще даже не предполагал, что есть какая-то гомеопатия. Серьезно к ней не относился, но для него это был шок. So then he went to meet that homeopathic doctor, who was very simple. He was, and then he spoke to him, and then he started to think, what we are doing all the years, we are not providing any real solution. What we are doing is something not correct. So this made him, because he was sincere, that is the reason. He was sincere. Yes. He felt responsibility for the patients. For patients. So he said. But also he was genius. Therefore, then he started to
speak to that homeopathic doctor, and immediately he started to study homeopathy. And так как Кент был очень хорошим человеком, и он был очень хорошим профессионалом, и он искренне верил в медицину и хотел помогать пациентам, он был сострадательным человеком, то естественно он пошел к этому гомеопату и поговорил с ним, тот рассказал, это был просто очень простой человек, простой гомеопат, никакой там не этот, не великий человек, вот. И после этого он начал изучение гомеопатии, потому что он понял, что, ну, собственно, что мы-то делаем, если у нас вот так вот мы лечим-лечим, а ничего не происходит. So you see, what I can say that it is a divine plan. It is a divine plan, because you see, unless he was convinced like that, you see, after later, how wonderfully he has brought this homeopathy in science in such a wonderful dimension. So it is a divine plan. See, it is a divine plan. Why his wife should fall sick? It is a divine plan. Yes, same with Mr. Master K. Yes, the same. So, и что я могу сказать на этот счет, говорит Ананта Кришна? Я могу только назвать это Божьим провидением, божественным планом, потому что он видел в Кенте того человека, который может вывести гомеопатию совсем на новый уровень, потому что действительно он стал великим гомеопатом, великим классиком. И очень сильно распространил эту гомеопатию. И поэтому, в общем-то, вот такая история. Если бы у него не было дома, прямо рядом с собой такой проблемы, которую решила гомеопатия, он никогда бы к ней не обратился и никогда бы не стал такого великого гомеопата, как Кент, если бы его жена не страдала столько лет вот этой злокачественной бессонницей и не была излечена одной единственной дозой гомеопатии. И я сказала Ананте Кришне, тоже та же самая история ведь была с нашим мастером Икей. Да, у него же тоже сын Буджи был эпилептиком, и, собственно, это привело его на гомеопатическую стезю. So he says that in his explanation to the first aphorism itself, he says that the true homeopath, when speaks of the sick, knows who it is that is sick. И он говорит в своих комментариях к первому афоризму, что настоящий гомеопат, когда он говорит, что человек болен, он понимает, что такое болезнь. Whereas the allopath does not know. В то время как аллопатический доктор, он не понимает, что такое болезнь. Just that word sick, what Hanuman has given in the first aphorism, healing the sick, what does it mean? Sick means, in the allopathic sense, sick means he is suffering from any pain or suffering from this apparently that is the sickness. But in the homeopathic sense, sick means something prior to this, the inner man, the inner person. So the sickness is before what you see now manifested on the physical body. That is what is meant in homeopathic. Главное отличие этих двух подходов в том, что современная медицина, говоря о болезни, она понимает только то, что можно увидеть, пощупать, увидеть теперь уже в микроскоп и всякие там рентгены и прочее, то есть более тонко, но все равно осязать своими чувствами, то есть то, что находится на материальном уровне. В то время как гомеопат, он всегда считает, что болезнь, она находится не там, где ее можно пощупать, увидеть и понюхать и прочее. И в этом вся огромная разница. So the later means the homeopath, the allopath, thinks that the house which the man lives in, which is being torn down, that means this, our body, it's like a house. That, in other words, that the tissues changes are all that is of the sick man. That is why in allopathic consideration is, when you find any physiologically a tissue changes, or in the modern terms, any lesions anywhere, or then
it is considered as sickness. Дальше Кент говорит о том, что аллопатический доктор смотрит на непорядки в доме. Дом – это образное название нашего тела. То есть он говорит о том, что в доме что-то не так, в теле это выражается как какие-то там раны или боли, или какие-то дискомфорты, или еще что-то такое, что угодно. Вот. Но аллопатический доктор всегда говорит только о нашем доме, а не о его обитателе. So the homeopath observes wonderful changes resulting from potentized medicine. А гомеопат, он удивительные изменения находит во время лечения, когда он использует динамизированный препарат. Потенцированный препарат. The modern physiology has no vital doctrine in its teaching. In modern physiology, you have no consideration of the vital force because it is not seen. You cannot see. If you speak of vital force, then the allopath say, "Show me where is vital force." What can you show? Современная физиология оперирует только понятиями о теле. Она не имеет никакого представления о жизненной силе. И она не оперирует этим термином. И если ты ей скажешь, а как же жизненная сила, он скажет, что за жизненная сила. Because in the physiology, in the medical college, in the teachers who teach physiology, the doctrine of vital force is not admitted. They cannot admit, they cannot accept. They say that you saw something before the eyes, something to see without seeing, without all these touching and all this. You say something, smelling. So it should be perceived by any of these things, or at least by instruments. But without all this, you say vital force. So this is not accepted even today by the allopathic physiology. И когда мы говорим об аллопатической физиологии, то, что преподается в медицинских университетах, они всегда говорят только об осязаемых вещах, о тех, которые можно постигнуть с помощью пяти чувств, даже если при этом мы используем какие-то очень там умные препараты, там все равно это только то, что мы видим своими пятью чувствами. И до сегодняшнего дня нет понимания, нет вообще самого термина, витальной силы там, или жизненной силы, как ни назови, вот, в науке физиологии аллопатической. So Dr. Kent says here that true physiology is not yet taught in the medicine. Поэтому Кент пишет, что истинная физиология, к сожалению, еще не преподается в медицинских университетах. Because there is no concept of vital force. Потому что нет концепции жизненной силы. А она основополагающая. Потому что именно там находится болезнь. Not only at the time of Kent, but even today. It's the same. It makes no difference. И Кент писал вон когда свои произведения. Это было очень давно. Но до сегодняшнего дня мы ничего не изменилось в этом деле. If you speak of something like simple substance and vital force in the medical college, then they say, "Are you crazy?" Если ты в медицинском колледже начнешь говорить про жизненную силу, в лучшем случае тебя воспримут романтиком, в худшем скажут сумасшедший, что ли. So now, what is meant by sick? But now there is osteopathy. Yes. Almost recognized. So already something is changing little by little. Yes, sideways. Sideways. Я говорю, нет, но я защищаю тут медицину. That is also because people, because when they could not find someone, they have to search for something. It is not that according to law, you cannot do that. Is law, because law is held by government and all these things, they cannot, because, you know, we have seen in COVID,
Very recently, during COVID, we have seen so much like this. When many people are being cured of COVID, they say we were cured by homeopathy. They say nonsense. Simply nonsense, because COVID, it can be cured only in homeopathy, allopathic medicine, by no other medicine. But they know. Many of them, they have taken homeopathic treatment. Especially in India. In India? My other teacher was telling me, it was so funny. As soon as they caught this COVID, they ran to homeopathy. Yes. Many of them, they came for homeopathy. But outside, they cannot speak. That's why, no, it's only allopathy. Хочу рассказать, о чем мы тут поговорили. Извините, конечно. Я стала защищать современную медицину, но говорю, все-таки у нас хотя бы появилась остеопатия, которую признают. И остеопатия, естественно, работает с жизненной силой, вообще никак не с физическим телом. Вот. И Ананта Кришна говорит, вынуждена, потому что, говорит, какими-то обходными путями все-таки эта идея, она проникает и в медицину тоже, потому что, говорит, даже с гомеопатией, например, во время ковида, говорит, многие были вылечены гомеопатией, но если ты официальному доктору скажешь, что меня вылечила гомеопатия, они скажут нонсенс, сам выздоровел или что-то такое. Вот, хотя бы. Я свидетель, сама себя лечила 2 раза от гомеопатии, и вообще много людей знает. И что интересно, Ананта Кришна говорит, и другой мой учитель тоже рассказывал, что огромное количество аллопатических докторов, когда они заболевали ковидом, они приходили к гомеопатам лечиться, потому что было очень много случаев именно в гомеопатии и в аюрведе, кстати, много было случаев излечения, и поэтому они видели, что это более эффективная система. Но они никогда не признавали этого официально. In our state of Andhra Pradesh, in one of the cities, there was an Ayurvedic, traditional Ayurvedic doctor who found certain herbs. And he brought that herbs and instantaneously he could make people better. Yes. Because many hospitals are filled with COVID and they could not do anything. And then people who went to him, and then helpless people, they came out of the allopathic hospitals in a very bad situation. They were brought to him. Within few hours, then they became normal, and this was a shock for all the. And therefore, what they did, they made him disappear. Disappear means from that scene. They said, no, he is not allowed to practice like this. He put a pressure from the government. Yeah. How can you do this? How can you? So like this, he blocked him. And they blocked him, removed from the public. But all these politicians, higher officials, they came to him. Yes. Secretly they were treated by him, by force. So this is what. So unfair, so sad. У них была такая история в штате, значит, у нас, говорит, был один во время ковида, один аюрведический доктор нашел какую-то комбинацию трав, которая просто очень хорошо за несколько часов помогала. Но, кстати, мама Уни тоже, у них тоже такая была. Вот. И он стал практиковать. И очень многие, молва разнеслась, и многие как бы выписывали из больницы, потому что не могли помочь, в очень плохом состоянии, значит, их привозили к этому доктору, он давал им эти лекарства, буквально там в считанные часы и дни они поднимались на ноги, и, в общем, это стало известно. Что дальше последовало? Дальше, значит, оказали давление на местные власти. Местные власти пришли и сказали, ты не имеешь права, значит, практиковать. Это тот диагноз, который ты не имеешь права лечить. И его практику полностью закрыли. Но все политики и даже некоторые доктора, когда они заболевали или заболевали кто-то из их близких, они приходили к этому доктору лечиться. Yeah. And also in Africa, they were using this Artemisia. Artemisia vulgaris, yeah. Yeah, and it was helping very much. And also was so much pressure, and also in mass media there were so many blaming the pharmaceutical mafia. Yeah, and they did. There was a scandal because Gates he went to give
solve this corruption, to give money, a big money to this president, yes. For him not to to let produce this, yeah. This syrup. Yes. And it became known because he talked to everybody. Then yeah. He was killed. Yeah. Я не помню, как, в какой стране же лечили вот этой полынью ковид. И они сделали сироп, который, в общем-то, люди принимали и дальше не заболевали. И Гейтс приехал к этому президенту и давал взятку 20 миллиардов долларов. Чтобы закрыли производство и не давали, не пустили. Да? А тот эту историю рассказал. И она стала известна. И отказался и рассказал. И потом потихонечку, значит, через какое-то время я смотрю, где этот президент убили. Сменился президент. Ну да. Если не берешь взятки, значит, прародитель. So then, here, what Kant says is, what is now, what is meant by sick? The term sick, that is what Kant says. Sick, we always use the term sick. So, who is sick? Кто же у нас является больным? Что Кент вкладывает в это значение? Что Ганиман вкладывает в это значение? Кто такой больной? So, he says that what is meant by the word sick? So, it is a man that is sick and to be restored to health but not the body. That is what he says. И он говорит о том, что больным является человек, а не его тело. It is not the body and the tissues of the body that are sick, but it is the man, it is the human being, it is the man inside. That is, he will be sick, but not his body or tissues. Он говорит, что ни тело, ни его ткани, ни его органы не могут быть больными. Больным может быть только человек, который живет в этом теле. You will find many people who will say that when you come to the doctor, say, doctor, I am sick. Мы же часто слышим, когда человек приходит к доктору и говорит, я болен. And when you start speaking, then they give many, many symptoms, explain потом, about когда мы спрашиваем, да, что именно у вас болит, он начинает рассказывать про всякие симптомы своего тела. And they tell you, they, and also they appear sick, you can, from the appearance itself, you can know that a person is sick. И даже смотря на этого человека, вы понимаете, ну да, конечно, он болен, потому что у него есть всякие признаки болезни, которые проявляются внешне. Then that patient tells the doctor that I have been to specialists, they have examined my chest, they have examined by neurological examination and cardiac examination, and so every part of my body is tested, but I have been physically examined from head to foot, and they told me that I have no disease. The patients say I am suffering. They made all investigations of all parts of the body, and everything is normal. No, you are not sick, they say. И при этом он говорит, и в общем меня послали на проверить то, другое, третье, и мне проверили сердце, мне проверили печень, там мне невролог меня смотрел, там мне проверили все органы, и каждый из них сказал, что нет никакой болезни, и все сказали, что я здоров. So many times, then as an allopathic doctor, he knows that because what he was doing before, but then he could understand when he switched on to homeopathy, then he could understand that all that what is being explained by the person about his feelings, about his problem, that is important. Then all these investigations, these are secondary. И любой аллопатический доктор сталкивался с этим десятки раз, когда вот так приходит человек, на что-то жалуется, проводятся все обследования, при этом все анализы хороши, все нормально, ничего, никаких отклонений. Вот. И нет понимания того, что важно не то, что на анализах
это тоже в какой-то момент может быть уже. For example, но важно то, что чувствует человек. For example, if a person says that, doctor, I am not able to sleep for a long time, for many days, then he may make all the investigations and say, you have no problem, everything is normal. Then, but why that person could not sleep? You say, then you are thinking too much, don't think. Don't think, if he is able to do that, why there is no need to go to a doctor? Because why he think he is, in the night, you say, many people, you say, in the night, their mind becomes more and more disturbed and active, and then they cannot sleep. And when they go to the doctor, they say, it's a doctor says, oh, you, in the night you have to sleep, you don't think. И, например, приходит человек к доктору и говорит, я вообще не могу спать. Мне всякие мысли не дают спать. И доктор посылает его на всякие обследования, все обследования нормальные. Он говорит, ну, ночью спать надо, а не думать, не думай. You are thinking too much, therefore you could not sleep. That's why you слишком много думаешь, поэтому не спишь, yeah. Надо взять себя в руки, не думать и спать. Вот. Но если бы он мог, он бы, наверное, так и делал. Есть очень много таких людей, которые не могут спать, потому что когда тишина, все вокруг спят, они ложатся, у них мысли наплывают все больше и больше, они становятся все больше активными, и они начинают быть беспокоящими. И, в общем, человек впадает в беспокойство, он вообще не может заснуть. Вот. И это болезнь. Но современная медицина, она как болезнь не очень признается. But if the patient says that, doctor, what can I do? I could not control my thoughts, but what can I do? I am not able to sleep. Then the doctor says, okay, then take these pills, okay. And then sleep, finish. That ends the matter. И что такое, что при этом происходит? Если человек настаивает, ну нет, я плохо себя чувствую, потому что никак не могу спать, а доктор прописывает ему снотворное. Он говорит, что окей, принимай снотворное и спи. So you, then in the poor patient, he believes that yes, it is a solution. Then he takes the pill, he sleeps well, but how long? Next day the same. Maybe one or two days he may sleep. Afterwards again it's a problem. And then if he asks the doctor, yes, you go on taking the pill. What is the problem? Every night you take the pill and sleep. How long? For the whole life? Yes. И тогда этот бедняга, получивший свое снотворное, он сегодня на снотворном заснул, завтра на снотворном заснул, послезавтра думает, что все, я уже вылечился, и пытается заснуть сам, но не засыпает. Приходит снова к доктору и говорит, ну я не могу спать без снотворных, только со снотворными я могу спать. А сколько же мне их принимать, чтобы вылечиться? И доктор говорит, ну как сколько? Сколько есть бессонница, столько и принимает, до конца жизни, может быть. The learned, the so-called learned doctor says that the patient is not sick because nothing is found in any of the investigations. But he made all the investigations, nothing is found. So he says, you are not sick, why do you think? But after, if this state continues for some years, after that then there will be pathology. Because he is not, the person is not cured. Ah, now you are sick because all the yes, because all the pathology, all the tests, positive or lesions and all these things, then, yeah, now you are sick. И что обычно в таких случаях происходит? Вот человек пришел, у него все анализы прекрасные. Если он будет продолжать вот так вот, принимая там таблетки, сколько-то там лет, уже вроде нормально все, да? Через несколько лет он придет, и да, у него уже и все анализы покажут, что он нездоров, и тогда уже доктор скажет, вот теперь я понимаю, теперь ты болен. So, one patient says, I do not get sleep in the night. Another patient says, I suffer from pains in the night, I could not sleep. Another patient says, my bowels are disturbing me, so I cannot sleep. So like this, there are many reasons.
the patients. Причина это бессонница, может быть, самое великое множество. То есть один приходит и говорит, что я не просто не могу спать, второй говорит, у меня по ночам какие-то боли начинаются, я из-за них не могу спать. Третий приходит и говорит, что у меня живот беспокоит, и я не могу спать. And another patient says that my stomach is very problematic because I could not pass stool. Then he says, yeah, it is constipation. You take some laxative. Или приходит доктор человек и говорит, у меня пищеварение очень хорошее, у меня постоянный запор. И доктор говорит, окей, вот тебе слабительное. How long to take laxative? For the whole life? Yes. А как долго принимать слабительное? Ну, иногда, на всю жизнь. Что делать? So, ultimately, what is happening, that you have one medicine for constipation, a laxative for constipation, another medicine to get a sleep, another medicine to have a digestion. So like this, and another medicine for all your pains. So ultimately what happens after an year or 2 years, you have so many medicines to take every day, more than foods. You have no time to take food, only medicines. Ну и вот так вот. Через несколько лет у человека на полочке одна таблетка от болей, другая таблетка от бессонницы, третья таблетка от давления, четвертая таблетка от несварения, пятая слабительная, и вот уже и кушать не надо, можно одни таблетки есть. Kant says that all these things exist without a cause. И Кент говорит, вопрошает своих лекциях. И что вы считаете, что вот все вот это существует без причины? So, само по себе? So these symptoms are but the language of nature. Гомеопатия говорит о том, что все эти симптомы это не что иное, как язык природы. Many times when you approach a real homeopathic doctor, then the patients who before this went to so many specialists, in the beginning they are surprised that how can you make a diagnosis without looking into all these investigation results and all these things. What is diagnosis? Yeah, so it is. Tell me, which is my diagnosis? What is my diagnosis? Why I have this? Yes. Which is my diagnosis? That is because the patients are manipulated, habituated to know the name of the disease. But what is the use? If you just give the name of a disease, what solution you get from that? И часто человек, который много лет пользовался аллопатией, приходит к гомеопату, у него сами вопросы вот так строятся. Он говорит, А как это вы мне можете диагноз поставить? Вы даже моих анализов не видели, там исследований не видели. Как это вы можете мне? А вообще, какой у меня диагноз? Это у меня от чего вообще вот эти боли? Вы можете мне объяснить, какой у меня диагноз? Потому что они привыкли к этой манипуляции современной медицины. Потому что это не иначе, как манипуляция. Они манипулируют человеческим умом, говоря о том, что вот у тебя такой диагноз, у тебя такой диагноз, у тебя такой диагноз. И на каждый диагноз там своя таблетка. В общем-то, нет такой вещи, как диагноз у гомеопата. The person had been sick. Как название болезни. The person had been sick for a long time, and that sickness is expressed through the language of the nature, but when you don't know this language of the nature, you cannot really know what it is. And when it comes established on the physical tissue, then from all the tests they say, yes, now you have cirrhosis of liver. But when it is diagnosed as cirrhosis of liver, it is almost the end. Yes. No use to treat. Yes. Симптомы, которые проявляются гораздо раньше, чем современная медицина может говорить о болезни, они являются лишь языком природы, которым та дает нам знать о том, что внутренний обитатель болен.
о том, что существует какая-то болезнь на внутреннем уровне. И постепенно это все нарастает, в какой-то момент это переходит на структурный уровень, уже поражает тело, и когда человек приходит в какой-то момент, ему говорят, да, у тебя диагноз цирроз печени, вот теперь мы можем поставить диагноз. Но цирроз печени – это почти финальная стадия жизни, на самом деле это финальная стадия болезни, когда уже лечить, в общем-то, почти невозможно, можно облегчить чуть-чуть состояние. Because I have seen so many times, so many patients. For example, this liver, and the doctor, the specialist is, you know, they say, oh, this is liver specialist, very famous in the whole of the country. Okay, and what he says, yeah, you have cirrhosis. Then the doctor says, then the patient asks, is it curable? Why do you worry of cure? You can have a new liver transplanted. И я сталкивался с этим много раз в жизни, когда вот человек, например, приходит к великому там специалисту по печени, вот, и он приходит, и доктор после всех этих исследований говорит, у вас цирроз печени. И пациент спрашивает, а можно ли его излечить? Да зачем это лечить? Просто сделайте трансплантацию, поставим вам новую печень. Is it ever done? Yes, they do. They do transplantation. Transplantation. Wow. Pink liver. No, see? Pink liver or human liver? Human liver. Yeah, because they find some donors. Liver transplantation. А kidney transplant. Я даже не знала, что у нас печень, по трансплантации печени делается. Да, я думала, что только почень. Делают, говорит, что... Our transplantation of kidneys, for example. Kidney transplantation. Kidney transplantation is very usual, yes. Yes. But you know, any part in the body, you may make a transplantation, but it is not sure that constitution will accept it. Yes, for sure. Ну, про трансплантацию сейчас многие уже органы трансплантируют, но нет гарантии, что тело примет этот новый орган. Anyway, it is only for a few years. But Elon Rockefeller, at the age of 106 years, living with a sixth heart. Could live very few years and died. But you know what? Because when you are not able to find out the sickness when it is the internal man. Mm-hmm. Then, if you wait until then it came to physical tissue. Yeah. Then you what all you make cannot be called. A cure. It is all these things what we do, you cannot call it a cure in the real sense. It is not a restoration. You make a transplantation, can you can't call it a restoration? Because I have seen many of cases after transplantation of any organ. For the whole life, rest of the life means maybe few years, 2 or 3 years maximum. They have to swallow so much of medicine which is much expensive than even this surgery. So, if anybody accepts transplantation, most of his savings of money, everything, he has to put in the hands of the doctor. Finish. Если доктор не способен различить больного внутри тела, то в тот момент, пока еще не наступили структурные изменения, то что дальше происходит? Болезнь развивается, а потом она переходит на структурный уровень, ну и диагнозы один грознее другого, в общем-то, уже становятся актуальными, но это та
та стадия болезни, когда уже очень трудно вылечить человека, и часто совершенно невозможно. Но, естественно, такие манипуляции, как трансплантация, они вообще не могут называться восстановлением, потому что это не восстановление, это замена, да? И это лишь на несколько лет, но самое главное, что ни одной трансплантации, ни одной операции вот такой серьезной не бывает без того, чтобы тебе потом вот такой год таблеток не надо было глотать каждый день. И на самом деле это большая индустрия, потому что стоимость этих таблеток обычно такая, что она вообще несравнимо больше получается во времени, чем даже стоимость самой операции. То есть на самом деле это, ну, такая, в общем-то. So, Dr. Kent, while explaining this in the first aphorism itself, he has given some examples also like this. It was, he says, he takes about a nervous child. You find many children nervous now, more than that time. Now children are nervous, autism and all these things. So it's so many so-called new diseases. И Кент тоже дает много примеров тому, для того, чтобы продемонстрировать то, о чем он говорит. Например, он говорит, перед нами нервный ребенок, потому что это часто встречающееся явление, а сейчас гораздо чаще встречающееся явление, чем во времена Кента, потому что сейчас не просто там у нас нервы у ребенка, всякие там гипердинамии, всякие аутизмы и прочее очень грозное состояние на самом деле. So he says that this nervous child who has wild dreams, restless sleep, nervous excitement, hysterical behavior, all these things, with all these things he is taken to the pediatrician who is a doctor. Then he makes all the examination of the body and says all the organs, no problem, everything is normal, but the child behavior, all these things. And that is why they say now because they are compelled to give a name to that, and now they give a name, autism. But no solution. You give a name, and then in this name they frighten the people and they make so much of money. But he says that the sickness is in the form, not physical, but in higher, and it is showing symptoms in the language. You do not care for this language, you only care for the language of body. Yes, body, physical body. Then he says that then it takes about 20 years or 30 years until it is established on the physical tissue. И Кент говорит, вот, например, перед нами нервный ребенок, у него плохой сон, ему снятся кошмары, а днем он беспокойный, слишком эмоциональный, часто устраивает истерики. Если его повести к педиатру, он пошлет его сделать всякие тесты, анализы там и прочее, он скажет при этом, что ребенок совершенно здоров. Вот. Но здоровый ребенок, он по-другому выглядит, и он так себя не ведет. Вот. И на самом деле, для того, чтобы его истинная болезнь проявилась на физическом уровне, нужно, чтобы прошло где-то 20-30 лет. И трудно отследить эту цепочку, потому что он совершенно больной, на самом деле. So he says that это нуждается в лечении. The sickness, however, which is present, if is allowed and go on uncured like that, will within 20 or 30 years it results in a tissue change, the organs will become affected, and then it will be said that the body has a disease by the doctors. И он говорит, что вот этот ребенок остается без лечения. Потом проходит 20-30 лет, и его болезнь, она спускается уже в физическое тело, у него больные органы оказываются. Тогда он приходит к врачу, и ему говорят, ты болен, да, у тебя вот какая-то болезнь. Ты заболел. So here you have the two ends. One is the cause of the disease, which is there in the inner man, and the result of the disease as the ultimate, which has a 20 years or 30 years gap. So here Kent says that the question is whether you start and consider from the at the time when it is as a cause and to start treatment, treating the person,
Or if you wait until it is established as a result and then you start treating, your choice. И Кен говорит о том, что на самом деле это два конца одной болезни. Одна, первая точка, изначальная точка, когда мы видим, что болен внутренний человек, но нет никаких изменений ни в анализах, нигде. И, в общем, эту болезнь современной медицины, ей трудно распознать, хотя сегодня уже признается. Да? Вот. Второй конец – это тогда, когда болезнь спускается на структурный уровень и начинаются изменения в теле. И когда начать лечение? На первом этапе этой болезни, когда проявляется только болезнь ума внутреннего человека, да? Или тогда, когда все это уже превратилось в структурную болезнь и имеет название, какой-то диагноз, это выбор каждого человека. If we believe an organ is sick and it alone constitutes the disease, that means in a person, if we believe that only one organ is sick, which is having the disease, then we must feel that if you remove that organ, would it be cured, the patient? И Кен так аргументирует, значит, свои объяснения. Он говорит, если мы признаем вместе с современной медициной, что может быть болен один отдельный орган, что в теле может быть болен один отдельный орган, тогда естественным следствием будет то, что вы скажете, если убрать этот орган, тогда человек будет абсолютно здоров. Так ли это на самом деле? If you have a person who is suffering from so-called cancerous on a hand, so if you remove the hand, then you can say that he is cured. И, например, возьмем случай с раком, да, если вот на руке опухоль, да, рука больна явно. Давайте отрежем руку и посмотрим, станет ли здоровым человек. It is a fact. It is a fact what is happening here. For example, we know there are many cases when there is an ulcer on the foot, and then it is going upwards, this ulcer from inside, boring inside. Then you go to the doctor, then makes diagnosis. No, it is gangrene. So the gangrene, he said, now the gangrene is only at the finger. You take finger, your gangrene will stop. So they cut the finger out, and they say, now your gangrene is gone. But after a few months, the patient comes back. Again, the ulcer is on upper side from the foot. They say, okay, we will cut the foot, then you are free from gangrene. They go on cutting until the whole leg is cut off. Yeah, there are cases like that. И много случаев, например, с гангреной, вот очень показательно, да. Вот приходит пациент и говорит, у меня вот какая-то язва на пальце, а ноге, в общем. Да, и доктор смотрит, и она расширяется, да. И доктор смотрит и говорит, это гангрена, это очень опасное состояние, нужно отнять палец, да, для того, чтобы она не развивалась. Палец отнимается, через несколько месяцев пациент приходит уже с гангреной на ноге, на ступне. И так можно всю ногу отрезать, но от гангрены при этом никто не освобождается. We have several times, many cases, several times, who were diagnosed as this cancer, gangrene, and they said you have to undergo amputation. So then they came to us in our dispensaries. So we said, no need for amputation. And we started to, because the ulcer is deep, and it is necrosis, and there are worms inside, and it is decaying. Even at that stage, from the symptoms, we started to treat. And all the worms were thrown out, necrosis is cured. And afterwards, the whole ulcer was healed from inside. And completely, when they're healed, we advised them to show this fellow who wanted to make an amputation. The patient went and showed that you said you have to cut the leg.
And he has seen, what happened, what did you do? He said, we have went to homeopathy. But it is evident, it is completely ulcer is cured. He could not believe that. So, the only thing what they can do is cut off, amputation. So, amputation is called a cure. У нас очень много таких случаев, на самом деле, с гангреной даже. К нам приходит человек, который сказал, что вот я ходила к обычному доктору, он сказал, что это гангрена, это невозможно вылечить, нужно ампутировать эту часть ноги. Вот, я не хотел, миссии начинают его лечить, и изнутри вылечивают, значит, эту... Ну, то есть там уже запущены случаи, уже язва, там начался некроз, завелись черви, там все, ну, в общем, идет полное разложение, и изнутри начинают лечить, уходят черви, восстанавливается нормальная здоровая ткань, и когда все это происходит уже, когда человек вылечен, ему советуют обычно сходить к тому доктору, который говорил, что ампутация – это единственный выход, и они приходят к докторам, доктора не верят своим глазам, и, ну, все равно, как бы, говорят, что нет, этого не может быть. Вот. Потому что, и они спрашивают, а как это вам удалось? Они говорят, мы лечились у гомеопата. Они говорят, ну нет, это какая-то дурь. Ведь такого не может. Самое, что касается пандемии сезонных заболеваний, это тоже человек, это же болезнь, ну, нет, нам объясняли это. Саша is asking about this, all of this... respiratory virus, etc. Is it also the disease of the inner man, or it is just initiated from the outside? It is very clearly explained by Hahnemann. Это очень хорошо объясняется у Ганимана. That the man is sick, and then when the man is sick internally. That man is susceptible to all these effects of viruses. Yeah. Susceptibility is the cause of sickness before. Directly, virus is not the cause. Yes. Because always there are some people who are in plenty of virus outside, they don't catch any virus. Yes, there are. Yeah. And this is the proof. That is the proof. Yeah. That if no susceptibility, no virus. Yes. У Ганимана очень хорошо это объясняется. Он говорит о том, что ни один человек не может заболеть никаким вирусом, ничем заразиться не может, если у него внутри не существует уже его внутренняя болезнь, которая проявляется через восприимчивость к вирусам. То есть ну, я вот добавила, что просто мне много раз это тоже объясняли, что всегда в любую эпидемию, даже в эпидемию чумы, там все, всегда находятся люди, которые никогда не заболевают. Это значит, что у них нет просто предрасположенности, у них нет восприимчивости к этим болезням. Вот. Часто, кстати, доктора именно. Вот. И поэтому... Это да, ответ есть да, это внутренняя болезнь, которая делает тебя восприимчивым к внешнему заражению. То есть это не сильный иммунитет, а ничего другого? Ну, иммунитет – это понятие из современной медицины, да, она называет это иммунитетом. Это разные, ладно, я не буду сама потом объясню, если хочешь. Хорошо. So, explaining this first aphorism. Nina asked, so it is not about strong immunity. And I said that immunity is the term of contemporary medicine. If you are healthy, you have strong immunity, yes. But it is... Yeah. What you call immunity, yes, is also a state of... Yes. Well-being of the inner man. That is when the inner man inside you have everything in order, that itself makes immunity. Ананта Кришна отвечает на твой вопрос, что иммунитет – это тоже показатель состояния здоровья внутреннего человека. Если у человека нет болезни внутренней, тогда у него крепкий иммунитет. Но тут причины и следствия не нужно путать.
Now, in this very first aphorism itself, while explaining, Dr. Kent says that, so by all these, organs are not the man. We have to remember, what we have to remember is, the organs, the parts of the body are not man. And body itself. Yes. Кен говорит, что очень хорошо нужно усвоить, что части тела, органы и само тело, они не являются человеком. The man is prior to the organs. Потому что человек, он был до того, как появились органы. So the order, proper order is from the first to the last order of sickness, as well as the order of the, that means from man to his organs, not from organs to man. И правильный порядок рассуждения любого медика, он всегда от причины к следствию, то есть от человека к органам, а не от органа к человеку. So, who is sick? Organs are sick only after the man is sick. First the man is sick, and then his body and organs are sick. That we have to remember. Кто болен? Мы всегда отвечаем, что сначала болен человек, лишь потом заболевают его органы. Никогда наоборот. Then the question is, okay, then who is this sick man? Тогда возникает вопрос, а кто же все-таки является больным человеком? The tissues cannot be sick unless something prior to them has been deranged and made them sick. They were made sick because of inner damage. Ткани человеческого тела никогда не могут быть больными, прежде чем то внутреннее содержание, которое живет в этом теле, в этих тканях, заболеет. И только болезнь человека может сделать ткани больными. Then there will be a question that what is there of this man that can be called the inner man then? You see the structure, you see each other. Then what do you say? What do you mean about the inner man? И тогда возникает вопрос, а кто такой этот внутренний человек? Мы смотрим друг на друга и думаем, а кто этот внутренний человек? What is there that can be removed so that the whole that is physical may be left behind? What is there that can be removed? Mm-hmm. Because when you remove the sickness in the inner man, then the body can be healthy. But what is to be removed? Как нам понять, что нужно удалить, чтобы человек восстановил свое здоровье? Что нужно удалить? We say that man dies, but he leaves his body behind. The man dies. Many people cannot differentiate this. Many people often say that he died because of heart arrest, cardiac arrest. But no, because he has dead, is dead. His heart function is arrested. People think that his heart function arrested. That is why the person is dead. Здесь нужно понимать такую тонкость. Например, мы часто говорим, что у него остановилось сердце, поэтому он умер. Так вот, порядок здесь тоже нарушен. Сердце остановилось, потому что внутренний человек покинул это тело. И тогда у него остановилось сердце. We say the man feels... The man, because who is that? We say that he feels, sees, tastes, hears, thinks, and he lives. But these are only outward. That is what he says. That all that what we say, all that the man. How can we understand this? That is what he says.
man, inner man, who is inner man, that is what we have to understand. The real Sikh, that is what he explains very clearly. We say man feels, sees, tastes, hears, but these are only outward manifestations of thinking. That is what he explains. И он говорит о том, что мы видим, что человек видит, слышит, чувствует пальцами, нюхает, там, еще что-то такое. Забыла, какое пятое чувство. Но это все внешнее проявление ума. То есть все это происходит в уме. Но вся работа органов чувств, она восходит к уму, да. Это лишь внешнее проявление работы ума. Вот так. Текст. So, the homeopath must master these things because it is not his, when the sole duty of the physician is to put in order the interior of the economy, the order should be first established in the internal man before you can gain an order on the physical body. И Кент снова подчеркивает то, что во всех рассуждениях доктора должна быть правильная последовательность событий. То есть он должен понимать, что первично, что лишь результат. И он должен понимать всегда, что все восходит к тому внутреннему человеку, его состоянию, а не начинается с внешних органов, тканей там, и прочих тел. So man wills and understands. We have to remember that. Проявляет волю и проявляет, ну, и понимает. Whereas a dead body cannot do that. Не тело. Тело не может проявлять волю, не может понимать. So what is the difference? Понимание. В чем здесь разница? What is the difference? We call, for example, if we see a person, he is such and such, Mr. such and such a person. After he leaves his body, then what we say? Oh, it is the body of that person. Automatically we say that we. Вообще, на самом деле, в нашей речи это знание, оно глубоко запечатано. И когда мы говорим о том, что, значит, ну вот кто-то умер, вот, мы говорим, что он умер, а потом, когда мы видим труп, мы говорим, это его тело. It is not easy. Тело пленно. So it is that. Аж не поняла вопроса. Саша is asking if that person was killed. Саша is. Yes, it makes no difference. If the person was killed, which is prior, living body or killing? Living body. It is instantaneous because you have destroyed the physical body. When physical body is destroyed, the inner man is wise enough because he lives for a new body. Why he should wait for this body? Это происходит мгновенно, но в смысле одновременно. Значит, когда человека убивают, внутренний человек достаточно разумен для того, чтобы никчемное тело покинуть, потому что тело разрушено, и жить в нем представляется проблематичным, поэтому он покидает это тело. Who is killed when somebody is killed? Who is killed? His body is killed. You cannot kill anybody. You kill only the body. Когда происходит убийство, убивается всегда только тело, потому что внутренний человек не может быть убитым. That is what the Lord explains in the second chapter of Bhagavad Gita. Это то, что
Господь объясняет во второй главе Бхагавад-гиты. Я так поняла, твой вопрос был, ну это насчет травм тоже, так же. Твой вопрос был о том, что, как бы, что первично, его желание уйти или то, что, ну, Ананда Кришна хорошо ответил, что произошло вот так. So, it is that which can be changed, and it is prior to the body. What is prior to the body? So, man is prior to the body. Поэтому, before the body. Когда мы говорим о лечении, об исцелении, мы говорим о том, что нужно менять. Изменению должен подлежать внутренний человек, а не его внешние проявления, а не внешние проявления болезни. So ultimately, what he establishes, what he explains is that the will and the understanding constitute the man. И в конце концов он объясняет что-то, что такое все-таки внутренний человек. Он говорит, что воля и понимание, ну, сознание, да, воля и понимание составляют суть внутреннего человека. They make like when conjoined, it means will and understanding jointly, they make life and activity. И в совокупности воля и понимание, они как раз и являются причиной любой жизненной деятельности. And жизнедеятельности. They build. Так, подожди, Нина. Will and understanding. Либо вопросы задаем, либо молчим. Потому что если мне с двух сторон в уши говорят, то я ничего не слышу, не понимаю. Because will and understanding, these are the two poles of the inner man. Will and understanding. One is transmission, transmitting, and one means broadcasting. Transmitting and receiving. Receiving and transmitting. Потому что воля и понимание, они являются двумя полюсами проявления человека, потому что одно это передающая сила, а второе принимающая сила. So will is the receiving pole. Воля это действующая сила, а понимание это принимающая сила. So will, understanding is the receiving pole. And will is the transmitting pole. Понимание это принимающий полюс, а воля передающий полюс. So that is what we have to understand about the inner man. Unless we understand this, we cannot bring cure, as explained by Hanuman in the first aphorism. И это очень важно понимать, вот это вот, что представляет из себя внутренний человек, что представляет из себя болезнь, которая принадлежит всегда внутреннему человеку, а не его наружным применением, проявлением. А если у нас не будет этого понимания, мы никогда не сумеем правильно лечить. Согласно учению Ганимана. So one aphorism, how we have to study that Kent, Dr. Kent has shown the way, how we have to study and understand one aphorism, which makes the foundation of all, because without studying Arganan, if somebody wants to practice homeopathy, to treat persons, it is not good. Because unless you understand its principles, yes, it is not the right proper manner. Объясняя первый афоризм Арганона, Кент закладывает фундамент нашему пониманию философии гомеопатии. И он говорит о том, что не изучая Арганона, не изучая философию гомеопатии, мы никогда не станем хорошими гомеопатами, никогда не поймем, как лечить человека. A real homeopath has to constantly remember. Правильный гомеопат всегда должен помнить. That every patient he treats, he looks at the body of the patient, speaks with the patient,
But he has to remember, he is dealing with the inner man in the patient, not just the structure. Гомеопат всегда должен помнить, что он, конечно, говорит с человеком и смотрит на внешнее проявление его болезни, он их считывает, там учитывает все, но он всегда имеет дело с внутренним человеком. Because it is quite logical every day, every moment, when we speak to each other, with when transact with each other, with whom we are transacting. So, for example, I have you, Shiva Priya, before me, and I speak to you, and you speak to me. Am I speak to your voice or with your nose or what? Which part of the body I am speaking? И это, в принципе, очень логично и видно в нашей ежедневной жизни, если мы просто заострим на этом свое внимание. Например, вот я разговариваю с Шива При, говорит Ананта Кришна, и скажите, с кем я разговариваю? С ее глазами, с ее ушами, с ее носом? Или с какой частью тела я разговариваю? We are dealing with the inner person every moment. And this we have to remember. Мы всегда разговариваем с тем, кто сидит в этом теле. А не с его внешними проявлениями. We have a break now. А сейчас у нас перерыв. And 12 o'clock we'll have Ashwins. И в 12 мы будем говорить.